Огромный привет друзьям и гостям моего канала! Сегодня делюсь вариантом приготовления закусочного тортика из блинов с грибной начинкой. Красиво смотрится на столе, выходит вкусная закуска. А если есть свои запасы грибов, то это еще и не так-то дорого получается. Нежная и вкусная ароматная закуска на праздничный стол. Друзья, давайте приготовим вместе. Для начала будем готовить блины. Тут у меня 4 яйца, 2 домашних и 2 покупных. Среднего размера добавила чайную ложку соли с горкой. Сюда же 4 столовых ложки растительного масла рафинированного. И дальше буду добавлять муку. Муку я добавляю ложками. Вот измеряю ровно 15 столовых ложек с горкой муки. Вот у меня такой рецепт. Все просто, ничего не измеряю на весах кухонных, так как не всегда удобно их доставать. И теперь размешиваю всю муку венчиком и небольшими порциями добавляю молоко. На это количество яиц рассчитано литр молока. Все хорошо вымешиваю, так чтобы не было никаких комочков. И вот и без миксера, без блендера все хорошенько размешивается. Сначала немножко сложнее это сделать. И довожу до нужной консистенции эту всю массу. Блинное тесто не должно быть сильно жидкое. Ну и, конечно же, чтобы блинчики были такие тоненькие. На этот раз мне понадобилось еще дополнительно 1 столовая ложка. Вот распылила по поверхности, хорошо вмешала, никаких комочков нету. Теперь остается только пожарить. Для первого блина я смазываю дно сковородки растительным маслом, кисточкой и жарю блинчики с одной и с другой стороны. Блинчики выходят такие тоненькие, очень эластичные, хорошо подходят для любой начинки, хоть они и не сладкие, но с любой сладкой начинкой или с вареньем они тоже очень-очень вкусные. Все просто, легко, с двух сторон. Вот, посмотрите, блинчики накрываю тарелкой во время жарки, чтобы они не выветривались, такие они эластичные, тоненькие. Блинчики очень хорошо подходят для любой начинки. Вот смотрите, они такие сворачиваются. Очень хорошие, попробуйте, друзья. Рецепт неплохой для блинного теста. Теперь для начинки. Тут у меня натертый сыр 60 граммов ровно. Я буду готовить 2 блинных закусочных торта. 2 яйца сваренных, тоже натертых. И вот тут жареные грибы опята. Они перемолотые. У меня уже такая заготовочка в погребе есть. Это опята перемолотый грибной паштет. Я его консервировала. На канале есть видео. Оставлю ссылки. И в описании тоже оставлю подсказки и ссылки под видео. 2 отварных морковки натертых. Просто их отварила и натерла на терке. Сюда добавила обжаренную 1 большую луковицу и все хорошо перемешиваю. Тут получится у нас еще такая овощная прослойка. Для этого тортика будет очень вкусно. Можно, конечно, морковку и просто обжарить. И нужен еще майонез. Срезаю уголочек. Вот на первый блинчик наношу такую тоненькую сетку майонеза, просто чтобы придать этому тортику такую сочность. Отправляю первым слоем. Вот слой перемолотых обжаренных грибочков. С такой заготовкой очень удобно. Если нету, берите любые грибочки. Просто, получается, я достала из погреба и разогрела в микроволновке буквально на 2 минуточки. И можно использовать. Да, лучше майонез размазывать по блинчику. Вторым слоем это овощная начинка. Морковка с луком. Морковка отварная. Можно, конечно, ее
просто натереть, протушить вместе с луком, но получается меньше нагрузка на организм потом, впоследствии, меньше жареного. И на третий блинчик тоже наношу небольшой слой майонеза, разравниваю кисточкой и третьим слоем отправляю горсть твердого сыра. Получится, все продукты, которые я использую, я буду использовать на 2 торта. Если вы будете готовить один, то соответственно половина всех продуктов. Смазываю опять очередной слой майонезом. И теперь снова грибы. У нас получится в этом закусочном торте 2 слоя грибных, 2 слоя овощных, морковки с луком и по одному слою твердого сыра и вареное яйцо. Получается, на один торт нужно одно вареное яйцо. Смазываем снова майонезом. И дальше яйцо. У меня тут 2 яйца отварных, поэтому половинку. Распределяю по всех поверхности и снова накрываю блинчиком. Торт внутри получится сочный. Тут продукты все уже готовые. Просто перед подачей надо будет только разогреть в микроволновке, чтобы расплавился сыр и все слои как бы пропитались, подружились между собой. И заключительный слой — это слой овощи, морковка с лучком. Все. Последний слой тоже смазываю майонезом. Тоненький слой, много майонеза не надо. И теперь разрезаю на порционные кусочки. Так потом будет удобно его подавать, если мы сразу его разрежем. Потом все разрезы, все задекорируется. И тортик будет очень красиво смотреться на столе. Дальше еще нужно 2 блинчика. Наношу тонкий слой грибной начинки. Грибы, вы поняли, использовать можно любые, какие у вас есть. Замороженные тоже перемолоть, обжарить их. Добавьте сольки, сворачиваю трубочкой. Вот таких я сделаю 2 блинчика, которые разрезаю на такие маленькие рулетики. Получится у нас розочки. На каждый порционный кусочек я буду выкладывать по 3 кусочка. Укладываю. И теперь остатками твердого сыра присыпаю в промежутке между розочками. Осталось добавить только листики зелени, в данном случае у меня петрушечка. И все, наш тортик готов. Посмотрите, какой он интересный, красивый. Отправляю в микроволновку на 5 минут. Обычный режим подогрева. Давайте посмотрим, друзья, какой он получается в разрезе. Очень легко отсоединяются все слои, так как мы его предварительно уже разрезали. Посмотрите, какой он в разрезе. Красивая, яркая прослойка овощная. Внутри грибочки с плавленным сыром и яйцом. Очень вкусное сочетание. Несложно довольно-таки готовится. И вот такая праздничная, красивая, нарядная закуска из блинов с грибной начинкой у нас получается. Друзья, если вам было интересно мое видео, оставляйте свои комментарии, лайки, не забывайте подписываться. Ну а я с вами на этом прощаюсь. С вами была Виктория. Всем пока и всем до новых встреч!